я с вашу дозу поведу на российскую мову. Думаю, мне так точно проще, проще, потому что я с Днепропетровска. А Днепропетровск, вы знаете, он тоже в основной своей массе разговаривает на русском языке. Но это не мешает быть нам такими же патриотами, как и вся остальная Украина. Я представляю добровольчий батальон Сечеслав, батальон МВД. Сразу после революции гидности в 2014 году были созданы добровольчие батальоны на базе МВД для того, чтобы вместе с вооруженными силами Украины остановить войска российской террористической группировки. Для того, чтобы война не пришла сюда, в ваш дом, чтобы вы могли спокойно учиться и получать образование. Батальоны с добростью выполнили свою задачу. И сейчас наша задача – это активная борьба с любыми проявлениями сепаратизма и терроризма. Не бойтесь, да, батальон, то, что вам о них рассказывают. Мы работаем строго в рамках действующего законодательства и помогаем вам, помогаем все, всей Украине налаживать вот ту нормальную атмосферу в стране, чтобы у нас был, как говорится, мы...